Сегодня компания «Моспеч» совместно с мастерской каминов Овдина находится у классного актера театра и кино Павла Прилучного. Паш, привет! Мы тебе совместно построили камин. А вы будете задавать вопросы? Да. Или я хотите сам расскажу? У тебя есть такая классная беседка, которая, в принципе, у тебя уже есть даже камин, да, который совмещен с мангалом. Как ты вообще пришел к тому, чтобы у себя в доме, где ты живешь, построить камин? Смотри, изначальная, история. 4-й мой дом, в котором я живу, шли по градации. И он очень понравился, но в нем не было камина. И я, наверное, месяца 2, а во всех остальных камины были. Я, наверное, месяца 2 просто думал, не стоит, нет смысла его брать, если нет камина. Потому что я так привык к камину. Это огонь, огонь, вода и как работают люди, да? Да. На что можно смотреть вечно. И я без камина свою жизнь, в принципе, не понимал, как можно жить в доме и нет камина. И я 2 месяца мы думали, брать его, не брать. И думаю, давай, мы же с супругой подумали, может, биокамин. Взяли биокамин, стоит у нас там сейчас до сих пор. Поработал у нас он 2 дня. Я говорю, нет, это какая-то резиновая женщина. Давай что-то менять. Говорю, это так не работает вообще. Надо делать камин. Начали смотреть, куда его поставить. Он вообще не... то есть дом не приспособлен для того, чтобы сделать его. И я дико рад, что я нашел вашу компанию. Что в действительности вы приехали, сказали, да, сделаем, и сделали. И это было очень быстро, это было профессионально. Я это могу сказать точно, потому что я уже не один дом построил, не один камин построил. Я понимаю, как это все на самом деле, чтобы это еще и не просто стояло, но еще и работало. А здесь и работает клево, и и выглядит замечательно, и сделали очень быстро. А для того, чтобы было все быстро и красиво, после встречи, когда мы сняли уже все замеры непосредственно на нашем объекте, где мы будем в дальнейшем строить, мы рисуем 3D-визуализацию в специальных 3D-программах. Что мы делаем? Мы сначала рисуем саму сцену, где у нас предполагается строительство нашего камина. Высота будущего нашего камина 270 сантиметров. Камин у нас уже нарисован. Можно рендерить и сдавать заказчику. Топка у нас уже подготовлена, грубо гоняем топку по размерам. Теперь нам надо что сделать? Установить обязательно конвекционные решетки. Ну что, теперь повесим шторы. Картина потихоньку начинает вырисовываться. Сейчас сделаем притопочный лист. Друзья, в общем, все. Проект готов. Сейчас финальный рендер. И запускаем в работу на согласование. Потом составляем смету. И я думаю, в бой.
Паш, но у тебя еще была задача, чтобы построить этот камин до Нового года. Да, со скука, меньше, чем за 2 недели, на самом деле, ребята сделали его. И таких скоростей я, конечно, и не встречал еще. Ну, вы приложили все усилия, чтобы сделать максимально все оперативно. Расскажи, а как ты вообще выбрал нашу компанию, да, совместно с Ильей? Я уже давно, на самом деле, подписан на вас. Вот, и смотрю порой всякие видео, как там делают быстро. И хотел раньше даже с вами работать, но вы знаете, там есть переписка. Просто где-то мы потерялись. Затерялись, да. Где-то мы но, слава богу, встретились, как так произошло. То есть, и все получилось. И дико вам благодарен, на самом деле. Правда. Спасибо тебе, Паш, за добрые слова. Не ошибся, да. Очень приятно, во-первых, было с тобой работать и в целом, да, воплотить твою мечту в реальность. Нам это очень приятно. Давай перейдем буквально в 2 словах, да, к технической части. Как вы справитесь вообще, как это возможно? Все происходило настолько быстро, четко и профессионально. Это, наверное, самое главное. Любить то, чем ты занимаешься. И тогда это получается здорово.